Смотрите, ребята, 70-й кузов. Вот в зависимости от сборки, видимо, от сборки, они бывают со скрипучим салоном, а бывают тихие. Ну, я просто ездил на разных и знаю, что такое скрипучий салон в 70-м. Бывает до жути скрипучий, все скрипит абсолютно. Но вот мне повезло стать владельцем тихого салона, который не скрипит. И каждый сверчок, каждый посторонний шум воспринимается крайне негативно, то есть раздражающе. Знаете, когда полная тишина и что-то где-то скрипит. На ютубе у меня и, наверное, здесь на тиктоке есть видос, как я настроил задний борт, чтобы он не скрипел. Он скрипел до жути, на любой неровности, ямочки, кочки, только по ровной трассе не скрипело. Я вам буду показывать все причины скрипа, которые я устранил у себя. Это было самое основное, задний борт. Просто большое преднатяжение на петлях. Посмотрите мой видос на ютубе и поймете. Я отпустил петли и сделал, чтобы багажник как бы лежал только на резинках и петли не были в натяжении. То есть не было жесткого натяжения на петлях, понимаете, да? Кузов у нас не идеально жесткий, малейшее движение кузова и скрипел на петлях. Все, этот скрип мы убрали, багажник у меня абсолютно тихий. Но иногда вымораживал скрип где-то сзади. Я думал, может даже амортизатор, где-то опора верхняя что-то скрипит. Так, вот мой стенд, ямочка. Она проседает весной, январь, 10 число. Растаяло, видите, подтаяла земля, и ямка появилась. Проезжаю по ямке, дикий скрип сзади. Естественно, пацаны, это просто вымораживает, дико вымораживает. И знаете, долгое время я боролся с этой херней. Смотрите, видите, петля. Здесь я уже намотал изоленты. Она, я думал, отрегулировать, больше натяжения сделать, но она не регулируется. Снимала эту накладку, там все жестко, болтами прикручено, то есть регулировок никаких нету. Так, на примере покажу, как эта петля выглядела, на примере той петли. Вот там этого блеска было намного больше. Понимаете, о чем я, да? Краску стерла, появился блеск. Значит, что я делал изначально? Как я понял, что это скрипит петля? Просто взял, закрыл это сиденье, подложил сюда салфеток. Подложил, скрип уменьшился. Потом я попробовал проехать просто с разложенным сиденьем и убедился, что этого скрипа нет. Он реально, пацаны, дикий скрип, раздражающий. Он редкий, но он есть, и его нужно было убрать. Потом я просто подмотал изоленты. Сразу, естественно, разобрал, здесь снял накладку, не регулируется, что-то дорегулировать здесь нельзя. Здесь тоже снял, петля не регулируется на болтах. Здесь болты вот так, торцевые, то есть туда в этом направлении не сместишь никуда. Все, подмотал. Изолента, ничего лучшего я не придумал. Да, колхоз, я понимаю, но подмотал я эту петлю, но она не скрипела, чтобы в дальнейшем не было никаких шумов, даже малейших. Сделал такую же процедуру. Вот, слева, казалось бы, замок как бы не изношен особо, да, ничего тут критического нету. Немножко, видите, пластик стерт, но не до металла. Большое было преднатяжение, возможно, хотя нет, она закрывалась и свободно болталась. Но этот скрип, писк... Скрип, да, был скрип. Он был. И, наконец-то, ребят, тишина. Еду вот по полю кривому. Только когда вывешиваешь кузов, понятно, когда одно колесо в воздухе, мы слышим что-то своеобразное движение пластика, трение, что-то. Не скрип, точно не скрип. X6 в этом плане тишины будет намного лучше, чем X5. Так как, понимаете, X6 кузов немного будет жестче. Все-таки это кроссовер, 70-й кузов. И здесь скрипу намного больше. Из-за подвижности кузова, скажем так, всех обшивок и так далее. Петель, багажника, крышки багажника. Но я добился, ребят. Этот скрип меня вымораживал. Просто жесть. Все, наконец-то. Парни, кто залазил в мою BMW? Я только недавно показывал, что устранил последний скрипучий элемент, который меня бесил в этой тачке. Вчера я владею с 18 года тачкой, такого никогда не было. Под панелью как будто бы усилитель отпустился и появился дикий скрип. Это за все время, пацаны, только вчера, после того, как я выкинул видос, что я устранил последний скрипучий элемент. И я уже с этой тачкой помирился. Я сделал хорошую прошивку. Не я, то есть сделали прошивку. Сейчас мы настраиваем ее бездымную, чтобы она ехала без дыма и хорошо ехала, чтобы все было зависело от лямбды, от датчика температуры ЕГТ, все защиты подключаем.
все, чтобы прошивки работало корректно, то есть в защитах. После последнего случая, когда отрыгнул мотор. Мотор отрыгнул, я потом покажу вам видео, вы поймете почему. Чугунный мотор для этого кузова, который я создал. Ну да, кстати, до этого на ютубе, по крайней мере, да и нигде информации не было, как его собрать. Именно чугунный для этих кузовов. Ну, здесь стоит по заводу алюминиевый М57. Так вот там тот мотор по трассе гонялся SF15 50D, 5.0D, которая. Версия 3 турбины, 360 плюс лошадей. Такая не отставал мотор этот, и долго он был в нагрузке. Естественно, неизвестно, какая там прошивка была, и прошивку не скинули. Ладно, этот вопрос мы опустим, потом поднимем. Так вот, я помирился сейчас со своей тачкой. Сделал ей билеты, я перестал выкидывать на вебай. Серьезно, были мысли. Просто набесило, вот какая-то мелочь начинает выбешивать. Ну, ладно, опустим тоже. Билеты сделал. Купил абсолютно новую зимнюю резину. Диски после порошковой покраски, без единого изъяна, без ремонта и так далее. Оригинальные диски. Прошивку это делаем. Новый аккумулятор АГМовский заказал. Кстати, про аккумулятор. Заказал аккумулятор новый АГМ. Техническая литература, документация, которая идет к этому аккумулятору, гласит, заряжать напряжением не выше 14,5 вольт. Значит, здесь BMW по заводу выдает 14,8 вольт, и Андрей уже колдует с моей прошивкой, вторые сутки мы ее настраиваем. Вольтаж он настраивается, а сейчас мы постепенно увеличиваем мощность, чтобы не появился дым. То есть бездымную прошивку делаем, он знает, как править углы, как править моменты. Короче, он разбирается, как это работает снутри. Мало кто разбирается, как это работает и что чем управляет. Он разбирается. Наконец-то он купил 70-й кузов и начал усовершенствовать прошивку 70-го кузова. Многие его знаете, особенно владельцы М51 мотора, он делает чипы на эти моторы, на М51 D1, да, и битурбо собирал на этих моторах. Короче, я скриншот вам выкинул, вы поймете, кто это, по заставке даже поймете. Он уже давно в этой сфере и сейчас купил 70-го икса. Поэтому мы с ним сейчас колдуем над этой тачкой. Здесь будет самый лучший чип, я больше чем уверен, в Беларуси. Ну, не по мощности выдаваемый, естественно, а по качеству. Это 100% человек понимает, как это работает. Таких людей на самом деле мало. То есть он настраивает везде, во всех картах, все, что положено. Он разложил ее по полочкам. Да, сделал абсолютно зеленое дерево DDE. Поставил зеркальный элемент, у меня был китайский один стоял, поставил тоже фотохром. То есть вся тачка в родне по запчастям, подвеска, перед, зад, все оригинальные запчасти, правда, бушные рычаги, потому что Лемфердер не ходит долго, много подделок, а что купить? Оригинал выхаживает больше, бушный, который не люфтит. Мне помогают парни просто с разборки хорошими деталями. Все сделал, понимаете, в этой тачке, абсолютно, кроме панорамы, она мне не нужна, и крышу я не хочу сдергивать, потолок, чтобы ее поменять. И на тебе этот скрип, дикий скрип, пацаны, вы просто охренеете, насколько он дикий. Послушайте, парни, ну это просто пиздец. Короче, буду сдергивать себе приборную панель и там что-нибудь пробовать удерживать, смотреть. Может, реально усилитель открутился, который за торпедой. Я не знаю, ребят, но это просто жесть, это дикий скрип. Короче, опять меня эта тачка бесит, и, возможно, она появится по низу рынка на вебай. Только из-за этого скрипа, я вам отвечаю. Просто, ну, это бесячая, блядь, тема. Стало, значит, мне интересно, реально, есть ли дым. Так, попробуем вот так сделать. Напоследок, когда проезжал, я включил спорт-режим уже в движении. Видишь, педаль пол нажал. И на задней передаче немного. Дружище, знаешь, ты, возможно, прав. Я, кстати, не подумал на опорники, так как их менял 2 года назад, 2. Ну, аналог поставил, правда, согрешил. Буду честен. Даже на ютубе есть обзор китайских пружин Stelex. Stelex не просели, не сломались. И стоят они 40 белорусских рублей стоили. Это вообще копейки, пацаны. Это чуть больше $10 сейчас. Пружины, да. Я поставил просто оригинальную. 2 оригинальных поставил. Одна лопнула. Лопнула, кстати, через короткий промежуток времени. Вторую пружину я снял, поставил 2 Stelex. Вторую пружину другу подарил. И она, кстати, там ходит. Я не знаю, почему так произошло. Но опорники стоят здесь в Фуфлянде. И я вижу, что, по-моему, он уже стоит не по центрам. И трет, по-моему, даже стакан. Попробую туда запшикать. Что у меня есть под рукой? Аэрозольная силиконовая смазка. Если писк уменьшится,
Фух, придется менять опорники. Вот такая байда, ребята. Вот, что у меня под рукой есть, то и запшикаем. Потому что по-другому там не залезть. Ну и поедем проверять. Дружище, ты был прав. Вот ты молодец, вот ты просто красавчик, что посмотрел мой ТикТок. Я тебе сильно благодарен. ТикТок сила, пацаны. У меня раньше были упорники в хлам убитые, и ничего не скрипело, абсолютно. Но здесь аналог запчасти, почему-то она уже скрипит, да? В BMW начинаются проблемы только после того, как мы устанавливаем аналог запчасти. Я не говорю об эмблеме BMW на упаковке. Расходомер в оригинале Bosch, у меня стоит новый. Питтсбург преобразователи, да. Я не говорю конкретно, что, пацаны, нужно бежать в магазин за упаковкой BMW с эмблемой BMW. Но здесь стоит опорник дешевый Патрон. На ютубе, посмотрите, обозревал я их. Ну что они отходили? 3 года, наверное, да, отходили. Но я и не щадил тачку. И опять же, поменяем. А на что поменять-то? Оригинал, наверное, космос дорого стоит. Но придется ставить что-то очень дорогое. Очень дорогое. Видите, не ходит здесь бы что. И попшикал сразу аэрозолью, ни хрена это эффекта никакого не дало. Я взял масло, масленку и промаслил там внутри, все промаслил. И перестало скрипеть. Но я так буду ездить, походу. Шучу, конечно, придется все это восстанавливать, делать. Такие вот, пацаны, дела. И шум, писк, реально скрип, как будто бы что-то за панелью. Я уже снял приборную панель, там никуда не подобраться. Но ты, товарищ, молодец, спасибо. Будем колхозить, ребят. Временно нужно заколхозить, потому что опорники пока придут, нужно кататься. Тачка эксплуатируется каждый день, BMW не ломается, нет. Ну и вот что я, ребята, сделал, смотрите. Резинка, шайба меньшего размера, чтобы наш стакан не портила. То есть это элемент кузова. Кузов нам испортить не нужно. И получается такой бутерброд. Такие резинки нашел, шайба. И заложил литол, чтобы не было скрипа, а скрип у нас и не шел оттуда. То есть втулка внутренняя по наружной обойме сайлентблока, чтобы не издавало никаких звуков, литол. Это, пацаны, временное решение. Да, сейчас налетят колхоз, убиваешь BMW и так далее. Но у меня вариантов нету. Под рукой опорником нет. Ездить нужно. А портить стакан, элемент кузова мне не хотелось бы, поэтому так. У нас постоянно BMW 70-71 кузов забивается здесь дренажное отверстие. Там стоит резиновый клапан обратный. Я не знаю для чего, но я его убрал уже давно. И эта ниша, и та левая, где блок DDE, точнее правая, забивается листьями, грязью и так далее. Если не пропускает воду то отверстие, я резиночку уже убрал, то здесь затопит сирену первым делом, потом вакуумник, естественно, там затопит блок DDE. Вот чем я продуваю листья. И выдал оттуда, видите, ни одного загрязнения. Очень мощная штука. Ну и какие, ребята, опорники вы можете мне порекомендовать? Какой фирмы, какого производителя? А эта сторона, на удивление, еще цела. Ну как, трещины есть, но видите, она стоит по центрам относительно. В одно время ставились. Это Патрон. Опорники Патрон. Пружины Stalex. Stalex пружины ходят уже достаточно давно. В 2021 году я их ставил. Но опорники не выходили. Вы, пацаны, когда видите в ТикТоке, что я ее кручу, вы думаете, что я ее каждый день кручу, да? Вы не ошиблись. Последние 3 дня я ее кручу каждый день. А так полгода я не подходил к ней вообще.